Всем привет, с вами я, Сергей 13. Я хотел бы вам показать этот взрыв эпичный. Раз мы возьмем фитилек. Туда, сюда, сюда. И вот сюда. Все. Давайте отжигаем. Что же будет? У меня аж залагало. Офигеть. Ну ладно, ребят, вот это вот был такой вот взрыв, мега взрыв. Но это была не вторая часть, потому что в описании под обзором на песочницу я подставил вот такой вот комментарий вам. Ну это было все, ребят. Всем пока.